Когда тигр и лев полюбили друг друга. Меня зовут Дарья, я репетитор по биологии. Самый мой популярный ролик был как раз про лигров. Это гибрид льва и тигрицы. У лигрицы белого льва родились лилигрята. Сразу 5. Но тут возникает вопрос, как это вообще возможно? Дело в том, что большинство гибридов вообще не способны размножаться. Например, мулы почти всегда бесплодны. У больших кошек ситуация необычная. Самцы лигров обычно бесплодные, а вот самки лигрицы иногда могут приносить потомство. Поэтому, если лигрица спаривается со львом, рождаются и лигры. В природе такого не бывает, потому что львы живут в Африке, а тигры в Азии. Они просто не встречаются. И именно поэтому рождение сразу 5 лилигрят сейчас называют уникальным случаем.